Это новое такое покрытие. Первый — это монолитный, а второй — это плавающим способом. Для заказчиков, которые любят натуральные материалы, инженерная доска — отличный вариант. Пол может иметь небольшие подвижки. Он не приклеен к основанию. Если вы уроните сюда молоток, будет небольшая вмятина. Сегодня видео будет топ-3 напольных покрытия для квартиры. Если вам не нравится то, что у вас полы скрипят, сдуваются, продавливаются, то это видео для вас. Смотрите его до конца. С вами Крылов Федор, и вы на канале Басни Архитектора. Почему именно топ-3, а не топ-5 или топ-10? Дело в том, что есть два варианта исполнения покрытия. Первый — это монолитный, а второй — это плавающим способом. Мы используем всегда, стараемся использовать всегда и рекомендуем использовать монолитный способ. Это когда чистовое покрытие, неважно совершенно какое, клеится на черновое покрытие, на стяжку, к примеру. И у вас получается монолитный пирог пола, и пол никак не ходит, никак не хрустит, если черновое покрытие сделано качественно. А в другом случае мы чистовое покрытие кладем с какой-то либо прослойкой между черновым покрытием. И в данном случае у нас пол может иметь небольшие подвижки, демпферные зазоры, назовем это так. Он не приклеен к основанию. И он может ходить, может прогибаться. Если подложка снизу как-то прогнется или там ее забудут положить, будет дырка и пол будет продавливаться. Это плохо. И мы поэтому рекомендуем именно монолитные пироги. И в данном случае имеется всего 3 покрытия, которые подходят для монолитного пирога. Первое напольное покрытие – это плитка. В нашем случае это керамогранит. Не будем отдаляться, в чем разница между плиткой и керамогранитом. Мы используем широкоформатный керамогранит 80×80, 120×120, либо в случае дерева это какие-то плашки, похожие на другое напольное покрытие длиной 120×20 или тому подобное. Данное напольное покрытие клеится монолитно с помощью клея на стяжку и не имеет никаких демпферных зазоров, каких-то линейных расширений, кладется где угодно и имеет отличную износостойкость. То есть подойдет для обычных квартир, для жилья, но также подойдет и для арендных квартир, где очень важно, чтобы ваше напольное покрытие прослужило очень долго. Это первое покрытие, которое мы используем в наших проектах. Покрытие номер 2 – это инженерная доска. Для заказчиков, которые любят натуральные материалы, инженерная доска – отличный вариант. В большинстве случаев мы стыкуем напольное покрытие в виде керамогранита и инженерной доски. Получается такое неотличимое напольное покрытие. То есть вроде бы дерево, вроде бы плитка. Плитка используется в прихожих, в мокрых зонах каких-то, а инженерная доска во всех остальных. Инженерная доска хороша тем, что она клеится тоже к стяжке, либо через фанеру, но все это монолитный пирог, все это клеится. Пол хорошо работает, но есть, конечно же, небольшой недостаток, это что это все-таки натуральное сверху дерево, и если вы уроните сюда молоток или, не знаю, сковороду, то, скорее всего, будет небольшая вмятина. И материал имеет определенные стирания, и износостойкость у него менее хорошая. Конечно же, иногда, раз, может быть, в 10 лет, может быть, в 5, у каждого по-разному, нужно циклевать данный пол, покрывать его маслом, но это уже по рекомендации разного производителя. Третий вариант, у меня его с собой нету, но это микроцемент. Это новое такое покрытие, мы его начали недавно использовать, многие используют его очень давно. Не обязательно микроцемент, может быть какой-то наливной пол. Самое основное, это чтобы чистовое покрытие с черновым было цельное, монолитное, без каких-либо подложек. В данном случае микроцемент приклеивается тоже к стяжке, имеет тонкий слой, он отлично подходит по износостойкости для любых вообще квартир и помещений, и в целом даже подходит для мокрых зон, но мы пока такого не использовали. Я рекомендую в целом использовать вот эти 3 варианта, то есть керамогранит, инженерная доска и микроцемент. Безусловно, у нас есть море других вариантов, то есть у нас есть виниловые, ламинат, это все можно использовать. То есть, когда мы на визуализациях рисуем какое-то, к примеру, дерево, то мы можем всегда это дерево заменить на инженерную доску, на керамогранит, на винил. Ламината у меня нету, но мы можем заменить. И в данном случае вы в целом видите, что все эти материалы плюс-минус похожи.
В инвентаризациях дерево, которое отображается на полу, может выполнено быть из разного материала. Но в нашем случае мы рекомендуем использовать только монолитные какие-то конструкции, чтобы избежать всех недостатков, которые часто приходят от наших заказчиков запросы. А как избежать скрипов, а как избежать вздутия, как избежать каких-то вмятин, просаживания пола. Вот только таким способом. Используйте монолитные пироги пола. Все остальные с подложками – это... Поэтому принимайте решение, какое вы хотите напольное покрытие, используйте его и пишите в комментариях, какое у вас напольное покрытие в квартире, рассказывайте, делитесь впечатлениями. А на этом все. С вами был Крылов Федор. Всем пока-пока.